У эфіры рацыя, вітаю вас. Вось і настае лістапад 24 года. Магчыма, гістарычны месяц для Беларусі. Вы ведаеце, перад мінулымі калядамі і Новым годам мы рабілі гутарку з беларускім палітыкам Георгіем Дмітруком, і ён упэўнена сказаў, што працэсы ў Беларусі пачнуцца з лістапада 24 года, пасля электаральнай кампаніі ў Штатах. Я тады з гэтым не пагаджаўся, чакаў, што узімку, у весну 24 года расейцы значыцца створаць новую канцэнтрацыю войскаў у Беларусі для нападаў на трэція краіны. Лукашенко будзе ўпірацца, магчыма, Лукашенку знішчаць у фізічным сэнсе. Усяго гэтага не адбылося. І вось лістапад 24 года. Георгій Дмітрук, прадстаўнік беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Гэта палітычная сіла, лідарам якой з'яўляецца культавы беларускі палітвязень Павел Севярынец. Георгій Дмітрук на сувязі з нашай студыяй. Вітаю вас. Вітаю. Рацыя. Канец электаральнай кампаніі ў Штатах. Все, засталіся, можна сказаць, лічаныя дні. Калі перамагае кандыдат Т, я зараз не называю прозвішча, это дзіўна выглядае, но просто відэа набярэ тады 200 праглядаў, алгарытмы не прапусцяць. Што гэта азначае для Украіны, для Беларусі? Сітуацыя, мякка кажучы, вельмі складаная. Один из кандидатов является таким представителем или поборником социализма, леволиберализма, и ей противостоит очень такой кандидат с правой позицией, в общем-то, с такой капиталистической позицией выраженной. Поэтому то, что происходит в Америке, это борьба идеологий, я в этом уверен. И я очень надеюсь, что победит все-таки не социализм, а капитализм. При социализме я жил большую часть своей жизни, и социализм остался у нас в Белоруссии. Я знаю, что это такое. Я знаю, что может случиться с Америкой, если туда придет социализм в любом обличии. Я думаю, что для такой пуританской, для правой Америки это не очень хорошо. И поэтому я надеюсь, что позиция и у нас, и в Украине изменится в сторону демократии, в сторону капитализма. Все-таки наше население, наш народ, белорусский, украинский народ, это достаточно такое консервативное общество, в котором живут консервативные люди, где ценности консервативные, и люди хотят видеть свое будущее достаточно консервативным. Ну, якім чынам гэта паўплывае на Беларусь, даруйце, калі ласка, так, і на Украіну? Ва Ўкраіне ўвогуле яны зараз у вайне прайграюць. Ды штатам кіхаць хацелася на Беларусь, на Украіну. Няма разумення, што это вельмі важная краіна ў стратэгічным сэнсе. Чаму гэта зменіцца? У 2020 годзе, дарэчы, калі разразіўся гэты палітычны крызіс у Беларусі, вось гэты кандыдат Т быў прэзідэнтам штатаў, так? Ну і што? Не было адэкватнай рэакцыі. Пампея прылятаў там у Беларусь, вызвалялі грамадзяніна Злучаных Штатаў. Ну не было рэакцыі. У выніку, калі ласка вам, напад з Беларусі на Украіну 22 года. Чаму зараз будзе інакш? Ну, смотрите, во-первых, Помпео, насколько я помню, он приезжал в феврале 2020 года, до того, как прошли в Беларуси президентские, так называемые президентские выборы. Поэтому, безусловно, что Лукашенко как игрок, он переиграл его, безусловно. А с другой стороны, выборы, насколько я помню, в Америке были в октябре или в ноябре 2020 года. И, безусловно, что в это время в Америке происходила кампания, президентская кампания. Поэтому выборная кампания, она весьма чувствительно относится к каким-то определенным свежим конфликтам. Поэтому как раз-то Лукашенко и уловил это. И я думаю, что все было очень четко продумано с его стороны, чтобы втиснуться в этот перекресток электоральной кампании. И это было одной из причин, почему он назначил выборы в Беларуси именно на август месяц, потому что все ждали, что будет другое время, но произошло именно в это время, потому что, я думаю, те люди, которые планировали эти брутальные акции, они предусмотрели именно американское вмешательство или американскую реакцию на то, что будет происходить в Беларуси. Георгій, даруйце, но все-таки вы маглі б канкрэтызаваць пры сённяшняй сітуацыі, так, якім чынам
капіталізм прыйдзе там ва ўкраіну, у Беларусь, сацыялісты там пацерпяць паразу і гэтак далей. Якім чынам тэхнічна это ўвогуле можа здарыцца? Вы верите, что Джонсон, Борис Джонсон, является другом Украины? Верите? Можно Скажу, что предположить. так. Можно. Да, он один из тех политиков, который очень серьезно поддерживал Украину, и это тот человек, который много сделал для того, чтобы Украина осталась независимой державой. Так вот, давайте послушаем, что сказал Борис Джонсон. Совсем недавно, 3 месяца назад, он сказал, что если в случае прихода Трампа, возможно, появится ситуация такая, что война в Украине остановится, и украинский народ перестанет страдать. Поэтому это не моя позиция, это позиция многих ведущих политиков, которые понимают, что для того, чтобы война остановилась, нужно решительные действия и решительная позиция американцев прежде всего. Поэтому кои не обладают ни недавний президент и ни кандидат на следующих выборов от Демократической партии в США. Поэтому я надеюсь, и не только я надеюсь, многие политики достаточно высокого уровня, они надеются, что решительность Трампа внесет существенные коррективы в том, что сейчас происходит в Украине. Поэтому, если мне не изменяет память, то Джонсон даже предложил план свой, как можно быстро остановить войну в Украине. И он сказал, что война в Украине может быть только закончится победой Украины, что для нас является принципиальным решением того, что происходит там. Ну, Для этого нужно сделать 3 вещи. Он даже назвал какие 3 вещи, насколько я помню. Может, я могу что-то забыть, но, по-моему, он сказал, что первое, что нужно достаточно сильно вооружить Украину, второе, разрешить им наносить удары по военным аэродромам, и только тогда предложить мирный план. Вот это то, что предложил Борис Джонсон. И я полагаю, что это действительно неплохой план для решения того конфликта, даже той агрессии, которая сейчас происходит в Украине со стороны России. ну а што будзе з Беларусю, напрыклад, разбяруцца яны там з Украінай, якія працэсы ў нас могуць пачацца? Все так просто не закончится. Будут конференция или какое-то решение по дальнейшему устройству Восточной Европы. И Борис Джонсон, по-моему, он предложил, что украинский контингент составит 70 тысяч армий, он заменит военнослужащих США, которые находятся в Европе. И вот эти военнослужащие будут обеспечивать мир и безопасность в Восточной Европе. Украінцы, украінскія вайскоўцы там у заходняй Еўропе замест амерыканцаў. Прычым тут Крэмль? Путину поменяются планы, потому что ему нужно будет заниматься собственной безопасностью и своей страной. У Беларуси появится еще одно внешнеполитическое окно, в которое можно будет создать нормальную демократию европейского толка. А вам не падаецца, што якраз такі-то Лукашенко, улічваючы ягоны псіхатып, і псіхатып вот гэтага будучага прэзідэнта штатаў, так, што яны паміж сабой змогуць дамовіцца? Размеры не те, поэтому игроки не того плана, поэтому США является достаточно огромной страной. Тоже нужно не сбрасывать со счетов большую белорусскую диаспору, равно как и украинскую диаспору в США. Вопрос в том, что много белорусов, этнических белорусов, которые долгое время находятся там, они уже стали частью, не лоббируют интересы Беларуси, а они являются частью американского общества. То есть они желают для своей страны лучшего. То есть они являются как бы такими адвокатами белорусского народа и представителями белорусского народа там, в самой сильной стране мира, коим является Америка. Поэтому именно в этот механизм я верю. Георгій, ну важна, каб такія людзі былі там у сенатах, у кангрэсах і гэтак далей. Такіх жа людзей у нас няма. Есть Як это такие ёсць? люди. Ну, есть на этих выборах есть представители белорусского сообщества, которые идут и баллотируются прямо сейчас, прямо в эту избирательную кампанию, тоже является частью нашего белорусского консервативного сообщества. Есть такие люди. Ну, я таксама чуў, мы пакуль, шаноўныя гледачы, не будзем казаць пра прозвішчы, каб журналісты не кінуліся званіць. Ёсць кандыдаты, пра беларускія людзі, з якімі можна па-беларуску пагаварыць.
Так, нашыя вось Беларусі, якія хутка могуць стаць кангрэсменамі. Вот это будзе, канешне, навіна. Рация. Георгій, у нас у папярэднім відэа была гутарка з дыпламатам Паўлам Мацукевічам, які працаваў у міністэрстве замежных справаў Лукашэнкі. Ну, звольніўся ў 2020 годзе на знак пратэста. І вось ягонае якраз такі меркаванне, так, што найлепшы варыянт для Беларусі пры сённяшняй сітуацыі, калі Лукашенка пасля вот так званых выбараў так захавае ўладу, умацуецца, і ён будзе вымушаны, ну, здароўе ўжо, там, узрост, пайсці на транзіт. Добра было б, каб, значыцца, ягонымі пераемнікамі былі там Роман Галоўчынка, там, ці Дмітрый Круты, але хутчэй за ўсё это будуць хтосьці з сям'і, я так разумею, што Віктор Лукашенко. І вось гэта ў сённяшняй складанай сітуацыі, вось гэта той самы варыянт, які дае шансы там на эвалюцыю з дыктатуры ў дэмакратыю, на ўмацаванне суверэнітэта і гэтак далей. Ну, што вы пра это думаеце? Если говорить о политических сценариях того, что произойдет в Беларуси, нужно полагать, э, что не все так просто. И если был бы какой-то сценарий, который мог бы гарантировать успех, что является успехом для Беларуси, это несколько вещей мы должны отметить. Первое – это независимость нашей страны, а второе – это сохранение Беларуси в контексте демократии. То есть наличие демократии, наличие избирательных процессов демократического типа, это говорит о том, что Беларусь развивается. Многие страны, которые сохранили себя в рамках социализма или социалистической идеологии, они даже сохранили свою независимость, но они потеряли свое развитие. У них нет никакого развития. Давайте посмотрим на Южную, Северную Корею. Две страны, которые говорят на одном и том же языке, у которых одна и та же история, одна и та же культура во многом. Но в одной стороне мы видим обыкновенную стандартную демократическую ситуацию, в другой стороне это просто как космос, это как какой-то эксперимент социальный. Поэтому вопрос не в том, кто правит, а в каком направлении страна развивается. Поэтому рухнет и эта власть так или иначе. Дальше для нас вопрос остается для нас, белорусских политиков, куда мы поведем нашу страну. И вот здесь вопрос принципиальный. Если мы поведем нашу страну по пути демократии, значит, наша страна будет развиваться. Если мы поведем нашу страну в сторону от демократии, значит, тогда наша страна перестанет развиваться и получит такой негативный тренд своего развития, регресс. Или даже, можно сказать, возврат к старым советским социалистическим ценностям, которые у нас еще не забыты, и у нас много людей, которые почему-то связывают свое будущее именно с возвратом к социалистическим ценностям. Ну, прапаганда працуе, Георгій, ну вы так упэўнена кажаце, рухнет власть, пазітыўна глядзіце на будучыню. Вы перакананы ў гэтым увогуле? Што мы можам сказаць сярэднестатыстычным людзям у Беларусі ўвогуле? Што будзе адбывацца ў наступныя месяцы? Што можа быць у краіне? Сітуацыя непростая. Вот вы маеце нейкае такое бачанне больш канкрэтнае? Я видел, как белорусы умудрялись в условиях жестокого или жесткого отношения к себе, и даже, можно сказать, жестокого, они умудрялись построить себе такую страну, как они хотят, прямо у себя дома. Поэтому заедете в какой-то маленький небольшой городок в Брестской области, и вы увидите, как люди построили себе там Европу и живут себе не хуже, чем в другой любой стране. То есть белорусы умеют выживать, и я верю в белорусов, они переживут и это. Точно так же, как и во многих других странах. Поэтому мое отношение к белорусскому народу, я считаю, что они сделают всегда правильный выбор. Вопрос в другом. Вопрос в лидерах, которые могут привести страну, вести очень ошибочным образом, как это происходит, например, в Украине, когда мы говорили, что там было достаточно много лет свободы, но были лидеры, которые просто утопили страну в коррупции, и этим самым развитие страны затянулось. И сейчас мы пожинаем плоды
те, которые не должны были быть в Украине. И то же самое происходит и в некоторых других странах, то же самое происходит и в Грузии, и мы видим и в Молдове, когда, когда народ перестает доверять своим демократическим лидерам, потому что они дискредитировали образ демократии и образ европейских христианских ценностей. И это важно, потому что если мы будем навязывать людям либеральные ценности, и это приведет рано или поздно к перегибам, и люди перестанут нам доверять. Поэтому мы должны их вести туда, куда лежит их вера, куда лежит их сердце, куда лежит их будущее. Шановні глядачі, напишіть у коментарях, цікаво, що ви, як ви ставитеся до ліберальних коштовностей, ці ви більш за консервативне, який ваш пункт гледження, навіть мені цікаво. Георгій, ви так позитивно глядите все одно в будущее. Щиро признаюся вам, незвичайно це по сьогоднішніх часах чуть, так? Бо така стагнація, така депресія у многих аналітиків і так далі. Но люди бачать внутрі країни, так, збираються проводити в ученні Захад 2025. Коли там яны улетку, в осень, это такая, ведаеце, маскировка може бути для концентрації войскаў. Абмяркоўваецца, што можа быць до 200 тысяч войскаў у Беларусі. Для чаго? Ніхто не збіраецца нападаць, НАТО не падрыхтаванае па сітуацыі на сёння, так? Што збіраюцца уцягнуць Беларусь у вайну, жалезабетонна. А яшчэ ядравая пагроза, так? Ёсць планы, абмяркоўваюць это пуцінскія прапагандысты, так? Ядравага удара. А удары ты будзе з Беларусі, удар помсты будзе па Беларусі. Краіну могуць знішчыць, а вы вось так пазітыўна. Што, хіба не ж? Што вы думаеце, можа не пачацца вайна ў Беларусі? Я знаю, что такие варианты точно рассматривают товарищи некоторые, которые нам совсем не товарищи. Но это проигрышный сценарий сразу, потому что как бы война в этом случае, она слишком опасна своей неуправляемостью. То есть все люди, которые начинали войны, особенно большого масштаба, они всегда заканчивали их не так, как они планировали. Это касается Первой мировой войны и Второй мировой войны. Конечно, я не думаю, что сейчас мы можем разговаривать, и есть смысл разговаривать о Третьей мировой войне, потому что я думаю, что это слишком неправильно сейчас говорить о том, что какой-то товарищ из белорусской вёски может развязать мировую войну. Нет, конечно, безусловно, и 200 тысяч, и 300 тысяч армия не сможет никаким образом угрожать достаточно развитым странам, которые с такой развитой экономикой, потому что война – это всегда удар по экономике, и побеждает всегда экономика. Я думаю, что есть большие игроки, которые хотели бы, чтобы где-то развязалась война, я имею в виду больших игроков, это прежде всего Китай. Возможно, они хотели бы развязать какую-то войнушку в Европе или в Восточной Европе, но для этого должно быть несколько обстоятельств. Для этого нужна конкретная поставленная цель, а цель, если не является попыткой повышения цен на энергоносители, тогда такой цели на сегодняшний момент нету. Поэтому я не вижу такой необходимости или такой даже возможности, чтобы война началась. Можно просто сказать о том, что мы должны просматривать любые сценарии, включая такой. Рация. Вы бачыце, вайна самая жудасная ў 21 стагоддзі. Яе ўжо развязалі, яна на нашых вачах ідзе ўжо каторы год. Георгій, вы вось Лукашенко ўжо пахавалі, так? А экс-прэзідэнт Украіны Кучма аддаваў днямі інтэрв'ю і выказаўся, што Лукашенко вось ён не самастойны, але вельмі моцны гулец. І што ён служыць адразу двум панам, меў на ўвазе Сі, з якім ён сябруе, каб іншы пан Пуцін не скалупнуў яго, так? І што ён як бы ад усіх залежны, але і іншыя ўсе ад яго залежныя ў пэўнай ступені. Такія наратывы, што такі палітычны геній, вельмі сур'ёзная асоба. А вось вы згодныя з такімі наратывамі, што Лукашенко, палітычны садыст, але геній? Нет, конечно. Для того, чтобы быть гением, для этого нужно делать полезное дело. Нужно делать какие-то вещи, которые войдут в историю. Через какой-то промежуток времени наши
те люди, которые будут жить после нас, они смогут оценить то, кто был гением, кто говорил правду, а кто врал. Поэтому я абсолютно уверен в том, что человек, который регулярно врет себе и собственному народу, он не может быть гением. Другое, что главная цель его является сохранение собственной власти, и для сохранения собственной власти он идет на все, это правда. То, что он служит двум господам, ну, я имел в виду, если это говорить в физическом плане, возможно так. Но если говорить в духовном плане, то все, что делается в Беларуси на сегодняшний момент, это служение злу. И поэтому для того, чтобы укреплять страну и развивать страну и двигаться по положительному сценарию, по сценарию развития, для этого нужно делать добро для нашей страны. К сожалению, он войдет в историю можно сказать вашими словами, как злой гений, но далеко не гений. Але можа быць яшчэ зробіць разварот, які ўсіх здзівіць. Нядаўна ж пагражаў Расеі вайной, ну рэальна на відэа, ну асцярожна, канешне, не тое, што там пагражаў, казаў, калі захочаце там пасягнуць на наш суверэнітэт, нехта там у Расеі захоча, ну то гэта вайна. Што азначаюць гэтыя словы, такая рыторыка? Ну, вы сами себе перечите, потому что он не самостоятельный политик, это я с вами согласен, и поэтому он может говорить все, что угодно. Сегодня может говорить одно, завтра другое. Поэтому доверять или прислушиваться к словам не самостоятельных политиков нету никакой необходимости, потому что все, что вы будете представлять о нем, оно будет упираться в одно: выгодно ему и невыгодно. Если выгодно, он так будет говорить, если это невыгодно, он будет говорить совсем другое. Поэтому, что он не самостоятельный политик, с вами согласен. То, что он гений, не согласен. То, что он крутой политик и умеет выкручиваться в тяжелых ситуациях, я думаю, это связано с тем, что просто он просчитывает свои выборы, и ему, как кто-то сказал, повезло с народом. Народ, который совсем мирный, совсем послушный, совсем не имеет в своем сердце каких-то больших амбиций и намерений. Но это не его вина, это вина наша, вина белорусских политиков, которые не смогли своим примером показать достойный пример белорусам тех людей, на которых они должны равняться. Георгій, калі я сёння кажу глядашу, так, што у лістападзе 24 года цалкам імаверна гістарычныя працэсы пачнуцца ў Беларусі. Вось ужо хутка, праз тыдні там ці лічаныя месяцы. Я маю рацыю, ці я безадказны вось у такіх пасылах? Ну, неделя осталась до выборов в США. Поэтому я уверен в том, что мы будем удивлены, многие будут белорусские политики удивлены, потому что я вижу по тем записям, которые они публикуют, они все не понимают то, что происходит в Америке. Я вижу, что леволиберальная пресса тоже искажает то, что происходит в Америке, но там решаться будет судьба не только Америки, судьба Европы. Так всегда было, и, возможно, так оно и будет. Поэтому мы у начала этих событий стоим сейчас. Посмотрим, как оно будет развиваться, как они будут развиваться, и какой результат будет первый. Я надеюсь, что для нас это важно, и я надеюсь на это, что главным событием будет и быстрым событием будет это то, что будет достигнуто решение по Украине. Украинский народ решит, что нужно, как поступать в этой ситуации, и война будет Украиной не проиграна, она будет выиграна. Поэтому вот это и есть основное событие, которое я предполагаю. И надеюсь, что оно произойдет моментально быстро, еще, как говорил Трамп, до начала инаугурации его как президента. Поэтому посмотрим, как это будет развиваться. Ну, паглядзім, так, часу засталося мала. Чакаць. Ну, атрымліваецца, што імаверна ўваходзім у гістарычны перыяд. Ну, все-таки маем шансы. Да, конечно, надо внимательно наблюдать за событиями, за тем, что происходит везде, в том числе и здесь, где мы живем, и там, в Беларуси. Я думаю, что там есть кому чего бояться, поэтому
Надеюсь, что все сложится в нашу пользу. Шановны гледачы, вось такая гутарка, вельмі незвычайная гутарка. Вы, магчыма, напішыце ў каментарах, што гаварыць можна што заўгодна. Але датычна аналітыкі Георгія Дзмітрука ёсць адзін нюанс. Даведаемся мы, як увогуле пойдзе сітуацыя ўжо адносна хутка. Ну, Георгій, дзякуй вам за гэтую незвычайную гутарку. Дякую, великий. Жыве Беларусь! Живи с Богом.